Здравствуйте, дорогие друзья! И с вами снова Алеша Мама Влог. Друзья, в предыдущем влоге мы говорили о беременности, о том, как я узнала об этом. И первое, второе УЗИ, какие симптомы, что с этим делать, на что обращать внимание, переживать, не переживать и так далее. Смотрите, кто не увидел. А сейчас мы начинаем наш второй Алеша Мама Влог. Совета ценных Мама Друзья, могу вам рассказать на своем опыте о том, что питание совершенно не соответствует тому, мальчик у вас или девочка. Ну, по крайней мере, так было у меня. Мне не хотелось солененького, хотя у меня двое сыновей. Мне хотелось, как и прежде, до беременности, мне все время хочется и сейчас сладкое. Я очень люблю сладкое. Поэтому мои вкусовые предпочтения совершенно не изменились. Девушки, а какие у вас были пристрастия во время беременности? Пишите мне в комментариях, и мы обязательно это все обсудим. Чувствовала я себя как в первой беременности, так и во второй беременности, как нормальная женщина с токсикозом. Мама мне посоветовала съесть сухарик, потому что мне очень сильно хотелось съесть, но я понимала, что если я что-то съем, оно сразу исчезнет. Но сухарик мне не подошел, и как только я откусила чуть-чуть сухарика, сразу я его даже не успела съесть. Я сразу бежала в ту самую комнату. Я, как и любая женщина, которая любит свой дом, свою семью, любит готовить, создавать уют, я тоже готовила. И мне это всегда очень нравилось, и во время беременности в том числе. Но был период, когда меня отвернуло от мяса. Я не могла его вообще брать в руки, резать, там что-то с ним вообще делать, готовить его как-то. Потому что, наверное, я как ребенок начала это все воспринимать. И о, это было ужасно вообще. В общем, я попросила готовить мясо маму или маму Тараса или самого Тараса. Вот в остальном я ела все подряд. Мне просто все время хотелось есть. Я могла кушать сникерс вместе с сушеной рыбой. Вот, ну собственно вот такие вот несоединительные продукты я соединяла и мне было очень вкусно между прочим. По поводу э, каких-то тяжелых не тяжелых продуктов я совершенно не придерживалась диеты. Я ела просто все, что мне нравится. Понятно, что э, доктора мне говорили, что вы там придержитесь, немножко последите за собой. Я говорила да, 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 конечно. И, и конечно же ела все, что мне нравится. Алеша, мама, блок, ок, ок. Многие доктора говорят о том, что э, не кушайте много, иначе ребенок наберет очень много веса, и вы не сможете родить и так далее. Это говорят доктора. Многие женщины считают, что если они забеременели, то им нужно есть за двоих. Это совершенно не так. Нужно есть просто э, всего, что хочется, но по чуть-чуть. Конечно, переусердствовать не нужно, потому что это просто тяжело. Беременна ты или не беременна. Просто ешьте в меру. Я набрала за первую беременность 16 килограмм, за вторую беременность я набрала 18 килограмм. Но тем не менее, друзья, как вы видите, вроде бы все хорошо. Ку-ку. Ку-ку. Друзья, в эти игры вы будете играть, когда уже станете родителями. А сейчас берегите друг друга во время работы. Потому что у меня, например, это было несколько тяжело. Потому что работа диафрагмы задействовалась колоссальным образом. И я, допивая последнюю песню концерта, очень быстро прощалась с публикой и убегала по назначению, так сказать. В гостиницах самые люксовые номера, как правило, были прокурены. И как только я заходила с вещами в номер, я сразу же оттуда выбегала, потому что мне становилось жутко плохо. Я просила, дайте мне нормальный дешевый номер, в котором никто не курил. Вот. Ну, это было середина беременности. В конце беременности я могу отметить один момент который меня самоудивил. я как-то шла по базару и передо мной шел мужчина, который курил какую-то ароматическую сигар... ароматизированную сигарету с запахом кофе или вишни или что-то такое. Вот. и мне настолько понравился этот запах, что я вот так вот бежала за ним по всему базару и пока он ее не докурил, курил, я вот шла сзади него. Во втором триместре беременности, насколько я знаю, ну, в большей части формируется нервная система ребенка. И в это время самое главное вот создать для молодой мамы очень спокойные условия, радовать ее, не кричать, воспринимать все ее перепады настроения совершенно спокойно, не обижаться и так далее. Потому что происходит невероятная игра гормонов. Вы должны это понимать, папы, вот, а мамы в свою очередь должны также, наверное, об этом знать, помнить и стараться все-таки смягчать какие-то ситуации, которые хочется сделать бурей. Но у меня вроде бы получалось успокоиться, не кричать. Вот. Единственный момент, который был, ну просто я не смогла это побороть в себе. Я проснулась в 3 часа ночи и сказала, что я хочу смородиновый сок. Прямо сейчас. Вот, и Тарас сорвался, побежал тут куда-то искать этот смородиновый сок. Он мне его привез, я выпила два глотка и сказала, все, спасибо. Алеша, мама, блок. Ок -ок. Что я могу посоветовать в итоге? Не нервничайте, берегите себя. Но ну, скорее это просьба к мужьям, берегите своих молодых мам, потому что мамы с гормональным фоном не всегда смогут себя уберечь, поэтому следите. Третье, питайтесь, как вам нравится. Если у вас, конечно, нет жестких каких-то запретов, если вам доктор ничего не запретил, то кушайте все, что вам хочется, но просто в меру. Спите, когда хочется и сколько хочется. И, конечно, прогулки с любимым человеком на свежем воздухе обязательно рекомендую. Алёша, мама, блок, ок, ок. А теперь я хочу ответить на вопросы. А, вопрос задала Ольга Кузьменко. Алеша, скажите, отличались ли Ваша первая и вторая беременность по ощущениям? Чувствовали ли во второй раз, что тоже носите мальчишку или э, и хотите ли еще девочку? Спасибо. А, девочку хотим и хотели ее во второй раз, но во второй раз у нас получился мальчик. Наверное, происходит все так, как должно быть. Не могу сказать, что я чувствовала, что я беременна мальчиком или девочкой. Я просто пыталась себя настроить на кого-то. Но происходит так, как происходит. А, ничем не отличались мои беременности особо, кроме одного, что я более спокойно все воспринимала и в два раза меньше ходила на УЗИ. Теперь вопрос от Ирины Левченко. Алеша, как вы совмещаете свою творческую деятельность с воспитанием двоих детей? Как вы все успеваете? Когда у меня родился один ребенок, я еще все успевала. Но со вторым мне пришлось взять э, помощницу э, по дому и няню и все вместе. И наша хорошая знакомая, это тетя Надя, которая нам очень хорошо э, помогает, на которую я могу положиться и оставить детей, э, и могу попросить что-то приготовить и так далее. Мне очень хочется, чтобы с моими детьми кто-то занимался. Например, с Романом изучали бы э, английский алфавит или какие-то украинские песни. Его нужно чему-то... Научить в это время. Вот подберите себе э, в помощь такого человека. В идеальном э, варианте, конечно, это бабушки и дедушки, которые очень любят своих внуков и которые никогда не смогут э, ничего сделать для них плохого, сказать им ничего плохого, наказать за что-то сильно и так далее. Все по делу, все аккуратно и все с любовью, друзья. Алеша, мама, Ок -ок. Дорогие будущие мамы. Уже мамы, бабушки, задавайте свои вопросы, делитесь своим опытом. И я надеюсь, мы все вместе сможем помочь будущим мамам. Друзья, подписывайтесь на Алеша Мама Влог. С вами была я. Пока-пока.